Извините, я микрофон забыл включить. Ну, это было просто открывание боксов, так что будет быстро. И всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Что происходит? Что это? А чё у меня нет тары? Хоть у меня есть тара. Вот тара. А здесь нет тары. Что это за фигня? А почему тут... Ладно, за тару столкновение 12 кубасиков. А как прокачать? А за каждый бокс. Залагала. И всем пока, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. И секунду, мегаящик открою. Вот. Небольшой. И всем пока, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. И покедова.